Наша концертная программа «Музыка мира против войны» подошла к концу. В программе принимали участие вокальный коллектив подросткового молодежного клуба «Балтика» под руководством Софьи Гмир и танцевальный дуэт Эдуард Иванов и Анна Севрюкова. На сцену приглашаются начальник Санкт-Петербургского института повышения квалификации работников СИН России, генерал-майор внутренней службы Емельянов Сергей Николаевич и заместитель начальника института по кадрам, подполковник